Мої вітання усім глядачам та підписникам канала Січас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Роман Світан, полковник запасу збройних сил України, військовий льотчик інструктор Роман Григорович. Вітаю вас. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Бажаю всім здоров'я. Невзаємо Романа Григоровичу. Я традиційно закликаю наших глядачів бути активними під час перегляду цього відео. Вподобайки, коментарі, поширення сприятимуть його популяризації. Так само підпишіться на нашу YouTube платформу. Будете в курсі усіх актуальних тем, Роман Григорович. Жахливі новини із Харкова. Мер міста Ігор Терехов повідомив про те, що в Немишлянському районі. Росіяни кабом вбили дитину прямо на дитячому майданчику. Ще мінімум троє людей в цьому районі поранені. Ну і станом на 16.06, за даними мера Харкова Терхова в індустріальному районі міста у палаючій багатоповерхівці вже відомо про трьох загиблих. Ми розуміємо, що власне один із найефективніших способів боротьби з російськими кабами це знищення безпосередньо цих кабів в тих місцях, де вони знаходяться. А для цього нам потрібен дозвіл на удари в глиб по легітимних цілях на території Росії цього тижня. До наших західних партнерів в чергове із таким проханням звертався міністр закордонних справ Кулеба. Ви бачите світло в кінці тунеля щодо цього дозволу чи ні? Ну, скорее всего. Почему? Потому что те договоренности, которые были между Байденом и Москвой по неиспользованию некоторых средств поражения по российской территории, по незаходу на российскую территорию, по невозможности каких-то действий украинских войск, ну, сейчас потихоньку рушатся разными способами. И я думаю, разрушен будет и этот, когда-то в какое-то время будет разрушен и этот, эта преграда. Она связана, еще раз повторюсь, с договоренностью. Но так как Байден уходит, нет смысла, мыс, смысла в этих договоренностях и даст Бог следующий президент, который может быть с одной или с другой партией, эти договоренности как минимум не будет соблюдать. А раз так, то в принципе уже и Байден, и вся эта его администрация, это уже хромые утки, на которые в принципе сильно внимания уже никто обращать не будет. Да, они еще добывают свои там несколько месяцев, но это уже бесперспективные политики, значит и договоренности, которые у них были, они также бесперспективны. Потому есть у нас вероятность того, что даже некоторый процент и до ухода Байдена полностью с поста мы можем получить разрешение на работу по российской территории. Ну уж точно получим это после выборов президента, новый президент, не связанный договоренностями с Москвой. Я думаю, он не будет любой, какой бы ни был, какой бы ни пришел, любой президент, он не будет ограничивать использование тех средств, которые нам переданы в, по каким-то направлениям. Раз нам средства переданы, значит, мы можем мы ими работать. Так, в принципе, думают все наши партнеры европейским, в европейском большинстве, так это точно. Я думаю, так, я думаю, так оно и будет. Потому не только, допустим, там ограничения, по неработе по российской территории, допустим, не дает нам возможности прикрыть Харьков. Там чуть еще другая проблема. Дело в том, что даже если мы получим разрешение на работу теми же патриотами по Су-34, которые КАБы сбрасывают, нам надо определенный, определенный лах по дистанции. Нам надо будет отдвигать линию фронта примерно так, как мы это сделали в районе Суджи, от Сум подальше. От Харькова надо линию фронта отодвигать где-то километров за 50, а это уже где-то ближе под Белгород. То есть надо проводить войсковую операцию на Белгородщине. Такую же, как мы сейчас приводим на Харьковщине, ее надо проводить на Белгородщине. И тогда можно будет разместить патриоты, допустим, в районе Харькова и прикрывать уже Харьков от воздушных атак российских. А без такой наземной операции патриот будет легкой целью для российских средств поражения. ПВ-дронов, допустим, или там беспилотников ударных, у них дальности тех же ланцетов 40 километров в оперативная дальность. Потому вот такая степ бай задача из двух, из двух позиций должна быть выполнена. Но вот уже, уже начинаются некоторые движения по Белгородской области, как раз под эту задачу. Мен Григорович, ви згадали про харківський напрямок. Не можу вас не розпитати цього тижня. Стало відомо про те, що Росія почала формувати нову бригаду для підтримки свого угруповання Сєвер, яке якраз діє на Харківщині. Наскільки там найближчим часом може загостритися обстановка і -за цього вони і формують. Це, це не бригада, яка там буде участвовати в боях за Волчанськ чи за Заліпцек. Это, скорее всего, бригады, которые будут участвовать в усилении кордона. А там несколько сотен километров, то есть там больше сотни километров Харьковско-Белгородского кордона. Причем на данный момент там еще нет линии боевого соприкосновения. Только сейчас она формируется нашими бригадами, в основном нашими частями, которые зашли уже на несколько площадок на Белгородщину. Там есть определенный замысел главкома, скорее всего, они ему следуют. Но тем не менее, все эти процессы уже начались, и россиянам надо будет а сейчас тушить еще и там пожар. Потому вот они пытаются собрать эту бригаду, усиление пограничных войск. До сих пор они еще не приняли решение разворачивать там войсковую операцию. То есть до сих пор Путин боится признаться самому себе и российскому народу, что они атакованы. И сейчас идет уже контроль борьба за контроль над российской территорией. Это вот пошел за одним, а получил проблему вдруг. Если Якщо говорить про ситуацию на Покровском направлении у динамике за цей тиждень, как вы ви видите там перспективы и то, что станом на сегодня маємо. Тяжелая ситуация на восточном направлении, особенно на Покровском. Россияне после того, как вошли в оперативный прорыв, им это удалось километров 50, глубина этого прорыва, если от Донецка смотреть в сторону Покровска, причем сейчас расширяют, они начали расширять фланги, особенно южное направление пытаются зайти в тыл нашей Карловской группировки. Там уже есть некоторые заходы на Вагродовку и в саму Карловку. В том числе россияне уже попали в Карловку и на шахту. Россия уже успели заскочить. То есть разворачивают левый левый фланг. Сейчас может быть под угрозой в том числе и Кураховский гарнизон, а за ним и Угледарский гарнизон. Понимая это такое тяжелое развитие ситуации, нам придется тогда отходить практически с юго-запада Донецкой области, терять большую часть Донбасса, причем довольно-таки для нас очень важную в режиме обороны именно этого направления. А тем более вот нельзя терять ни в коем случае угледарский гарнизон, так как, там, так как после потери там вообще может произойти такое обрушение фронта юго-восточного. И понимая эти проблемы, я несколько дней на этом направлении работал главком генерал Сырский. Определены определенные механизмы противодействия этой ситуации. Я думаю, она будет купироваться. Там до сих пор есть механизмы купирования. Россияне сами попали в очень тяжелое положение. Почему ваш оперативный прорыв на глубину в 50 километров, на ширине в 15-20 километров, это очень опасно. Любой фланговый удар срезает эту группировку ее можно расширить на несколько оперативных котлов. Они это прекрасно понимают, почему сейчас, в принципе, они больше начали расширяться на юг, а не на запад, в сторону Покровска. Еще одна надзвичайно актуальна тема цього тижня – це те, що фактично уже підтвердили в повітряних силах Збройних сил України, що 26 серпня у день Най Масштабнішого за останній час повітряного удару по Україні з боку Росії Україна втратила підготовленого пілота і втратила F-16. Як зазначають у повітряних силах збройних сил України, все вище керівництво наше одразу отримала доповідь про цю катастрофу. Отримали попередні звіти. Партнери зараз зі сполучених штатів Америки вже долучилися до розслідування причин цієї авіакатастрофи. Скажите, пожалуйста, насколько долго за вашу и может тревать расследование, пока мы четко знаем, что самое сталося? предварительная пару недель. предварительное, А примерно основная версия катастрофы, она в первые часы уже понятна. А предварительная пару недель, а общее до уже выкладок по причинам, по всем причинам и по сопутствующим, по в том числе несколько месяцев. Но я думаю, вот в течение двух недель, если будет принято решение, то мы узнаем о ну, практически там реальной причине, по крайней мере, этой катастрофы. А сопутствующие, само собой, будут разбираться еще, еще долго. Это системная ошибка. Это то, о которой мы с вами говорили неоднократно. То, что когда придут F-16, их ПВОшники засунут на подзадачи выполнение ПВО, то есть они будут гоняться за шахедами, в конце концов так и случилось. F-16 нельзя использовать для этих целей. Ну, не можно, можно и заварить в гоняться, но никто не использует микроскоп для забивания гвоздей. Можно, можно, вопросов нет, но только это другая, другая машина, та же самая, как и 16 но пока они под управлением противовоздушной обороны, то есть пока у нас руководит авиацией ПВОшник, по-другому они используются просто не смогут из-за определенной специфики профессионального видения развития ситуации. Поэтому я думаю, есть смысл уже, вот давно он назрел, этот вопрос о замене на летчика, руководителя воздушных сил, а лучше, конечно, разделить эти направления, то есть летным составом должен заниматься летчик, а не ПВО. Должны быть воссозданы военно-воздушные силы, и как, так как они были в свое время угроблены практически в 2004 году Кучмой, их надо воссоздать и дать возможность летному составу заниматься развитием именно военно-воздушных сил. А ПВО, ПВО можно оставить тому же Алищуку, то есть у него неплохо получается, довольно-таки неплохой командир и руководитель именно этого направления. Они просто разные. Истребители, истребители это одна, одно направление, ПВО совсем другое. Поэтому если примут решение правильно исправить эту системную ошибку, то мы больше, наверное, не увидим таких проблем. Опять же, надо правильно развести определенные сектора ответственности, там целый процесс, который должен пройти. Но я думаю, если будет правильное решение принято, мы этот процесс пройдем. Сегодня у Генштаба подтвердили уражения на автобазе Атласу Ростовской области, а и до. Ну, по цей от час вона палає також удари по нафтобазі Зеніт в Кіровській області і артилерійському складу у Воронезькій області. Якщо говорити про нафтопереробні підприємства, інфраструктуру, то вже є навіть підрахунки, що з початку року Збройні Сили України 64 рази атакували саме нафтопереробну інфраструктуру. В безпосередньо Росії і на окупованих територіях в Криму та Луганській області. Причому останнім часом ми спостерігаємо, що ця динаміка наростає, безпілотники дедалі частіше вони влучають в нафтові об'єкти, які це вже має результати, як ви бачите. Ну, дело в том, что э, не совсем это нефтеперерабатывающая промышленность. Нефтеперерабатывающая ⁇ это добычная и э, нефтеперерабатывающие заводы. А в последнее время ни один НПЗ, э, ни в один НПЗ, ни один беспилотник не прилетел. Это стало священной коровой. Э, летят беспилотники только по нефтехранилищам или по топливохранилищам. Все. Э, у нас как табу получается НПЗ. Я по несколько раз об этом уже говорил, что что произошло. Потому нельзя смешивать и подавать, так сказать, удары по бочкам с топливом и по нефтепереработке это совсем две разные разницы, пока мы не продолжим дальше уничтожать НПЗ, ничего для россиян, кроме дыма, проблемы не будет. Дело в том, что работающий нефтеперерабатывающий завод работающий и с серьезной системой поставки, он также будет грузиться только в железнодорожные цистерны, в автомобильные, и будут перебрасываться в друг... потребителям то же самое количество топлива. То есть ничего сейчас, кроме дыма и огня, не происходит. Потому надо это четко понимать. И такие бедные реляции, я бы от них бы пока постерегся. Пока вот этими поджогами, топлива, всего лишь бочек с дизелем или там с бензином, этими поджогами прикрывается полная бездеятельность наших вооруженных сил по уничтожению именно нефтепереработки. Нефтепереработки и нефтеотгрузки, потому что ни один терминал не поврежден, все работают, россияне грузятся нефтью, аж гай шумит, то есть еще, еще больше, чем горит эти бочки, которые последнее время поджирают. Потому что здесь есть, с одной стороны, положительный момент, связанный с эффектностью произведенных действий, и очень большой отрицательный момент, так как нет эффективности действий по уничтожению нефтеперерабатывающих заводов. Ты еще не мое ударив, зараз по НПЗ, это продуктовано великою политикой? не знаю, на данный момент можно только догадываться, для того, чтобы четко сказать, что произошло, вот это надо послушать военно-политическое руководство. Оно на эту тему молчит, и никто им эти вопросы не задает. Потому, естественно, этот вопрос закрыт. И можно только догадываться о том, что есть какие-то обязательства или есть какие-то условия, не уничтожение нефтеперерабатывающих заводов, хотя непонятно, почему они возникли. Потому что у нас ни один НПЗ не работает. Россияне все наши НПЗ уничтожили. А почему нам нельзя уничтожать НПЗ или почему наши э, вооруженные силы этого не делают? Но это вопросы к военно-политическому руководству. Роман Григорович. по Курску. Французское издание Monde написало про то, что сейчас российских найманцев из Буркина ФАСО перекидают в Курскую область для боев. Что это на практике означает? Ну, это значит, скоро в Курской области появятся э, афроамериканские дети. Ну, скорее всего, это основное. Все-таки эти все ЧВК, они же базово собирают именно на месте личный состав. То есть, буркина фасовцы, да, как правильно сказать. У Агадугу столица Буркина-Фасо, то есть жители Буркина-Фасо сейчас будут осеменять Курскую область, как, как минимум. Ну а как максимум все-таки переброска будет небольшого количества. Дело в том, что сейчас в Сахеле, это как раз Центральная Африка, там и происходят определенные боевые действия с участием тех же Туарегов, там очень много таких стычек от которых они большое количество войск не выйдут, из-за которых они большое количество войск не выйдут. Потому можно сказать только в информационном потоке, да, какая-то часть, может быть, одна, две, три роты, батальон как-то будет переброшен на Курское направление, но не более того. Русский масс-медиа... Написали про те, що нібито збройні сили України хочуть вдарити по Москві Сочі та містами, із, які мають оборонні підприємства. Навіть був в цих російських пропагандистських пабліках перелік цілей. Флоту новоросійську, резиденція Путіна в Сочі, система ППО в Севастополі, оборонні порохові заводи, штаби півдня, від півдня Росії до Москви. Ну і безпосередньо сама Москва та Пітер. Більше того, за даними російських пропагандистських пабліків, зокрема працівників московського МНС з 26 серпня по 9 вересня переводять на режим посиленої служби. До чого готуються? І до чого готують зараз російські пропагандистські змі о, мешканців Росії З Чи чим пов'язаний такий вал публікацій, як гадаєте? Ну то що ми хочемо уничтожити російські воєнні об'єкти, так это не зараз случилось. Ми хочемо це вже 11-й год, після того як росіяни напали на Україну, захопили Крим, Донбас а зараз уже. можно считать, убили сотни тысяч украинцев. Понятно, что у нас это желание уничтожить военные объекты на территории России есть, но хотеть и мочь немножко две разные разницы. То есть нам для того, чтобы уничтожить российские объекты, для, нам для этого надо большое количество средств поражения с радиусами, которые могут, с боевыми радиусами, которые могут дать возможность достать до этих объектов. До Москвы 500 километров. Туда дойти может ну, некоторые наши беспилотники, опять же, ПВО там сейчас очень мощная серьезная и беспилотники, ну, практически большинство из них сбивается, потому неэффективный механизм уничтожения российских военных объектов этим видом вооружений. Ракеты, которые презентованы к производству или там к использованию пока нашим военно-политическим руководством, пока их не видно. Ни Поляныч, ни Гром-2, не баллистическую, не крылатую ракету, просто пока не видно. А из тех, которые у нас есть, которые могли бы дойти до Москвы, допустим, на данный момент, эти ракеты по дальности не попадают в, в, в этот радиус. Дело в том, что Storm Shadow, Scalp 250 километров, Таурусы 500 километров, так нам им их не дали. Даже Атакамсы 300 километров по дальности 300 километров не достанут до Москвы. Пере-СМ, если бы нам дали, то есть а Пере-СМ, ракеты, которые сейчас приходят на замену атакам у Соединенных Штатов, мы вряд ли получим. Надежда на то, что нам дадут джазмы с дальностью в 900 километров. Вот эти ракеты, крылатые ракеты по ДФ 16 они, конечно, могли бы накрыть все озвученные вами цели сейчас в достаточном количестве, если бы нам их передали. Их действительно тысячи штук произведено, и в принципе джазмами мы бы могли накрыть. Но вряд ли это при каденции Байдена это вообще возможно. Потому, ну, здесь в этом смысле россияне пытаются просто перестраховаться. Понимая, что идут какие-то процессы, может быть, мы используем свои ракеты, то есть в каком-то количестве, там, десяток-два, ракета, те же «Поляны» или тот же Гром-2 по российской территории, но нам для этого не надо запрашивать какие-то разрешения, мы сами это можем сделать. Поэтому, я думаю, россияне понимают, что заявлены определенные дальности под поражение, они проводят некоторые мероприятия, связанные с безопасностью. Вот, вот и все. То есть пока это так. Хотя не исключая возможности работы именно нашими ракетами, пусть в небольшом количестве, да даже две ракеты, если зайдет допустим, те же «Гром-2» зайдут на Капотню, это в Москве нефтеперерабатывающий завод, там фурора будет, ну, серьезно, достаточно, по крайней мере, гореть и дыметь. А это как раз и любят сейчас наши вооруженные силы показать вот такую эффектность выполнения боевой задачи. Роман Григорович, вже цієї неділі, 1 вересня, розпочнуть діяти експортні обмеження Китаю, сильні експортні обмеження на товари, які пов'язані із виробництвом безпілотників. Як ви бачите, наскільки швидко і наскільки серйозно це може відбутися на фронті? Ну, это точно мы почувствуем провисание по производству FPV-дронов, потому что большая часть комплектующих, с которых мы собираем свои FPV-дроны, она китайская. И все эти обнимашки, целовашки с Китаем привели в конце концов к тому, что они с первого числа вводят жесточайший экспортный контроль за, за таким движением в нашу сторону, самое интересное. Россиянам как грузили, так они и будут грузить у них этот экспортный контур на них не распространяется, тем более там есть несколько так называемых третьих стран, через которые они вообще без проблем могут это все отгрузить, через Казахстан, через Северную Корею, через Монголию, через Армению, Азербайджан, Среднюю Азию, то есть там, наверное, с десяток стран, и не говоря уже там об Иране или о той же Беларуси, особенно в Беларусь, то есть они будут грузить в Беларусь большое количество запчастей белорусы уже будут либо перераспределять, либо собирать у себя. Потому обрезание этих поставок будет только для нас. Нам надо сейчас, понимая эти процессы, ну, мы это прекрасно понимаем, то есть у нас уже даже заявление на этот повод есть, нам надо срочно перенастраиваться на другую элементную базу. Это просто будет дороже. То есть она а что же есть? Не Китаем единым этот мир живет. Есть другая элементная база, она будет просто дороже, может быть даже надежнее. И не исключаю такой возможности, что как раз перестройка на другие источники поставок даст возможность увеличить качество той продукции, которую мы производим. Роман Гаврович, когда вы говорите про швидке переналаштування, мова йде про дни, тижні, чи радше это може занять місяці? Ну, недели точно, не про дни нет, про недели. много, много производителей есть и в Европе, они просто дорогие. Есть производители и на, в странах Индонезии, то есть туда, в ту, в ту сторону в стране, и в Америке. То есть мы можем, в принципе, за несколько недель перенастроить этот поток. Провисание будет однозначно, сто процентов, но я думаю, понимая эти процессы, что там с 1 числа Китай вырубит поставки, наши фирмы, которые занимаются этим производством, они закупились деталями. Я думаю, как-то нивелирується это провісання, і в принципі ми можемо только почувствовать недостаток на несколько на какое то время недостаток в півідронів, а потім за счет качества витягнути їх в конці конців, восстановить їх производство. Монітору нові пабліки поінформували цього тижня про те, що вперше у Білорусі застосували авіацію для збиття шахеда. Який залетів російський шахет на територію Білорусі, скажіть, будь ласка, а буде ну і це от як подавалося в ряді інформаційних пабліків: це певний такий прецедент. А стосовно Польщі, як гадаєте, такий прецедент буде чи ні? Ну, это как убьет еще несколько поляков какой-нибудь залетевший или ракеты, или нее они тут, тут же начнут их, их сбивать, потому что их заставят это делать гражданские лица. А пока гражданское общество не заставит военных воевать, польских они воевать не будут. Почему? Потому что все еще до сих пор оглядываются на Белый дом. А вот уже когда непосредственно петух клюнет, потому что первый раз клюнул, вот они похоронили двух поляков. Но, видать, не, не добрался до, так сказать, до, до основной нервной системы. Второй раз, естественно, это уже будет поглубже, и тогда они примут решение. Ну, а белорусы не стали ждать, пока какой-нибудь из шахедов упадет, допустим, на Мозыске НПЗ или убьет белорусов. Они сразу начали сбивать, понимая, что шахеды могут залетать на территорию Беларуси. И программируемые изначально российскими маршрутизаторами, для провокации или просто попадая под систему радиоэлектронной борьбы нашей и теряя ориентировку и уходя, допустим, на Беларусь. Но у них же не отключаются механизмы подрыва самого шахета. Просто даже если закончится топливо, шахет упадет, он обязательно несет урон. А это 50 килограмм боевая часть. Роман Григорович щиро дякую вам, як завжди, за цікавий огляд, і за те, що знаходите та можливість долучатися до наших стрімів. Бережіть себе і до наступної зустрічі вже у на найближчий вівторок.